Сегодня у нас 93 компании на фонде. Очень интересная компания, мы инвестируем по всему миру. А, в Америке а, очень много инвестируем, в Европе, в Германии, в UK, по всей Европе есть несколько компаний, а в Азии, в Латинской Америке. У нас в компании 12 инвестиций в украинские стартапы или связанные с Украиной. И пока мы ни одну компанию не потеряли, слава богу. Вот. Потому что выбирать нужно правильно, то есть имеем такой, скажем, уже глаз, натренированный нюх, а, в год мы смотрим где-то половиной три тысячи компаний. Порядка 50 миллионов долларов. Наверное, мы самый крупный фонд. Больше никто не проинвестировал, потому что мы ну, время такое непростое. У нас и деньги поднимать в Украине, на самом деле, давайте то есть будем честными, то есть поднимать деньги сложно. Мы-то не действуем как фонд вообще, если ну, то есть, быть откровенными. То есть мы не фонд, мы инвестиционная компания. Наша family, family инвестиционная компания. Есть, мы просто решили часть средств направить нам IT-экосистему, имея опыт и в финтехе, потому что у нас и банки, и страховые компании, и финансовая компания рядом с Стасом есть, и это наш как бы такой core инвестиционный бизнес вертикали. Мы инвестируем в основном там в финтех по всему миру, в маркетплейсы, а дальше у нас есть consumer health, digital health, это тоже такая важная составляющая третья вертикали и все что касается тех это cloud big data которая есть там вообще во всех абсолютно перечисленных направлениях а, SAS и даже такие тяжелые технологии инфраструктурные а тема нас тоже интересует там пас платформенные решения где-то я бы сказала очень органично то есть если взять там может быть по 20-25 процентов каждого направления у нас в портфеле есть так что, ну, больше нас на самом деле никого нету. Все, все компании, которые работают, это, ну, то есть, наверное, ну, в 10 раз меньше больше и в 10 и больше раз меньше проинвестировано, чем у нас. Я не говорю, кстати, большие корпорации и частные инвесторы, то есть как такие группы, они инвестируют и очень много инвестируют, то есть цифры эти вообще не ходят нигде по рынку, много инвестиций сделано, но инвестируют они не на ранних стадиях, как мы, на seed early stage, инвестируют они на поздних стадиях. И там огромные цифры просто. То есть мы знаем, там, как это происходит, там цифры большие. Но опять-таки э -э, это тоже десятки миллионов, но это не фонды. То есть они инвестируют для себя, это как диверсификация активов, вкладывают, э -э, вкладывают там, в риск asset класс э -э, которым являются венчурные инвестиции, -in но они менее рисковые уже вот на тех стадиях, куда они вкладывают. Если мы вкладываем на э -э, seed и early stage, это совсем маленькие еще компании, которые только на начинают, и оценка у которых среднем там мы стремимся, было не больше 12 миллионов, но максимум 20 миллионов постмани, э, то наши коллеги большие такие, э, вот они, э, они не светят, но инвестируют в компании, которые стоят и полмиллиарда, и миллиарды, выше, ну то есть и несколько сотен миллионов, это другие стадии уже инвестирования, и другие риски совершенно. С нами как инвесторами на наших 93 проектах являются более 500 э, фондов, частных предпринимателей, фэмили офисов и так далее. Э, большинство из них я знаю лично, и личное общение ничем не заменит. То есть, когда мы встречаемся на конференциях, то есть я знаю точно, вот этот партнер фонда, он по фандрейзингу, этот партнер работающий, этот партнер, ну, соу-соу, so -so, и поэтому, когда приходит там час чей, нужно компаниям быть полезными, а мы миноритарные инвесторы, мы никогда не инвестируем, мы не лидуем на компании, кроме своих, вот этих пяти проектов, которые мы строили сами, там мы лид-ин раунда, до серия uh, Я четко понимаю, что нужно написать Петрову, Иванову или Сидорову, потому, потому, что он четко ну, то есть занимается этой темой, то есть он либо в Мерикл, uh, он либо этот человек отвечает за проекты uh, в ТЭК, этот занимается там маркетплейсами. я знаю точно, кому написать. У нас никогда идет холодных мейлов. И спасает ситуацию вот тот, тот момент еще, что мы положили деньги в их компании. То есть, когда ты уже положил деньги, вроде как уже братья и сестры все, и тебе очень быстро отвечают. Потому что можно знать там кого-то, но тебе никогда не ответят. В этом бизнесе так Работает. То есть я тебя знают лично. Ты ложил деньги являешься полезным, там, членом IT-сообщества мирового, тебе ответят. Нам отвечают, и у нас очень много интересных кейсов было, когда наши компании портфельные поднимали деньги благодаря нашим правильным э, интро на совершенно правильные теплые контакты, которые сработали. Один из последних таких вот э, компаний, которая, которая состоялась, это большая огромная инвестиция, была 12 миллионов. Компания Intel, в нашу компанию, которая занимается э, Open Data, Data Artisan, немецкая компания. То есть мы так женим компании, понимая, с кем нужно познакомить. Мы читаем в месяц 93 отчета. То есть 93 компании шлют нам отчеты. Но это тоже такой маленький труд прочитать, это вникнуть во все, все отчеты, как бы пойти не на одну страничку. И когда ты понимаешь, что, кстати, тоже вот на, отвечая на ваш вопрос, то есть откуда эти знания. У нас уникальная экспертиза еще в том, что мы видим все фейлерс и э, победы этих компаний, которые начинали, мы не вкладывали <coughs> они сто там, может, 2 миллиона, там, или до ну, миллиона тоже были компании, там, израильские, которые, ну, вообще, вот, э, недорого не совершенно их оценка была. Сейчас компании э, 680 миллионов последний раунд подняла, а мы заходили по 2 миллиона. То есть, э, это хорошо, так, мы, я думаю, что мы нормально заработаем тоже, и тоже помогаем этой компании, американской компании. Есть другие, которые мы там сделали, и 18, X экзиты, и 30 x у нас был экзит тоже. Ну, то есть все по-разному. Проделаем, на самом деле, огромную работу, чтобы осмотреть и проинвестировать в компании. То есть 93 компании, по сути, с 2012 года мы начали активно инвестировать. Это серьезный такой, серьезный ход. 18 компаний мы уже продали. 18 экзитов, и 4 компании всего потеряли. То есть по статистике венчурные фонды теряют 50-75% компаний из своего портфеля. У нас хороший показатель, но все еще впереди, не дай бог, что-то может, конечно, произойти. Мы только еще пару лет до а, тех компаний, которые должны уже выходить и показать какие-то мощные результаты. В общем, все у нас очень неплохо. А, хочется сделать максимум для нашей украинской экосистемы, потому что на самом деле есть чем работать. И именно с этим было связано 2010 год, желание сделать конференцию инвестор uh, Day Central Eastern Europe IDC, которая была очень известная. На второй год она стала крупнейшей в Центральной Восточной Европе хотелось поднять экосистему, встряхнуть, посмотреть, что у нас происходит с целью инвестирования в украинские компании. Но оказалось, все не так просто. В Украине все было по-другому. То есть был опыт уже общения с западными компаниями. Там молодежь очень открытая, знают тактики, стратегии общения с венчурными фондами, с инвесторами, как это происходит. У нас можно было понять ситуацию. У нас не так много было компаний, в которые можно было проинвестировать но можно было работать то есть очень много умных ребят талантливых ориентированных на технологии но совершенно выпадаем полностью и сегодня тоже это одна из таких болевых точек нашего интернет предпринимательства у нас совершенно упущен момент в образовании который готовит людей для, в маркетинге в продажах и в предпринимательстве как таковом Потому что на сегодня даже прошло сколько Прошло почти 6 лет с момента, когда мы начали IDC, IDC было 5 лет из-за вот этих проблем больших, которые у нас были с Россией, поломалась эта, эта фишка, это тизер, на который ехали все крупные спикеры сюда, которые никогда не были в Украине, кстати, это лидеры мирового глобального интернета, мы привозили их в Украину, они открывали для себя Украину. И для них фишка было то, что Киев мог стать и стал, в 2012 году уже стал точкой сборки для всего русскоязычного интернета это очень такой мощный был мощная категория была для инвесторов и они приезжали Им удобнее было приезжать в Киев чем в Москву и на этом мы сделали вот эту конференцию чтобы задерживать их в Украине чтобы они могли инвестировать знакомиться с нашими компаниями двигать бизнес но куда-то все поломало всем стало страшно все компании и фонды сделали мандат такой негласный на минимум на 24 месяца плюс на no go вот называется то есть не инвестировать в Украину в Россию потому что в стране скажем так политические риски экономические проблемы нового. То есть единственное условие, которое, которое можно было преодолеть и вывозить компании, и это сейчас работает, это так называемый статус релокейт. То есть когда компания а, занимается технологиями, переезжает полностью, а, лучше полностью, хуже частично на территорию инвестора. То есть это в Штаты, скорее всего, или в Европу. Это не так просто. Это потеря мозгов, конечно, потому что ну, мало кто хочет вернуться. Если ты уже получил инвестицию там, начинаешь, ассимилировался, работаешь там, то есть тяжело это, ну, то есть сравнима потеря но это основное условие. То есть вот только на таких условиях можно, можно было получить инвестицию. Последний опыт с компании Luxury, которая была продана с Непчету за 150 миллионов, в украинский, это супер success кейс лучшего ничего у нас не было до этого. Из таких больших проектов, которые были проданы, это компания Voodoo, Егор Анчишина под 40 миллионов долларов Google ее купил. Ну, собственно, это все, наверное, из больших таких сделок, то все директивно были перевезены. То есть вся компания в Штатах, то есть ничего здесь, чтобы нивелировать риски. Вот в этом статусе мы сейчас живем, общаемся с нашими ребятами, они, еще раз возвращаясь вот к теме, которую я. Не закончила, они очень сильно отличаются от а, любого европейца, даже ребята из Латинской Америки отличаются очень сильно, потому что очень закрытые. Привыкли будстрапить компании, Это, что называется, то есть на свои деньги. Есть такое понятие: там создать компанию на деньги, Треф, это friends, fools или family ну, переводить не надо, что это значит. То есть первые деньги получают обычно те, кто не очень тебя любит или не сильно вникает. Вот. А дальше что? То есть наши пытались всегда развивать бизнесы вот на этих э, деньгах, полученных изначально, и все очень закрыто. То есть э, идеи не поделимся, ничего не скажем, не расскажем, а кто вы такие, но ну, мы подумаем, потом вернемся. В общем, вот так вот все. Э, в цивилизованном мире, который уже знаком с венчурными инвестициями, с рисковыми инвестициями, кто можно так называть, э, все по-другому. То есть с первого момента сообщение, 20 минут на общение обычно на скайпе, 23 снут проходит не больше рассказывают все, то есть все абсолютно без, не таят ничего, информацию кто чего стоит, где деньги брали, какие это были моменты, то есть полностью все, не, не, картинка 100%, да это этого еще высылает информацию подробно, с бизнес-планом на год или на два, с финансовыми моделями, с раскладками со всеми, для того, чтобы вообще венчурный фонд мог общаться. Этому тоже нужно учить у нас, что мы делаем сейчас, то есть мы максимально а, пытаемся делать все вот, возможное и невозможное, чтобы наши украинские компании попали на запад, Поучились в акселераторах, так как лично знакомы с большинством из руководителей а, и кураторов ведущих мировых акселераторов и в Штатах, и в, а, в Лондоне, в Берлине, в Сингапуре, а, в Рио во всех на территориях, то есть куда кому релевантно, то есть мы отправляем компании вот в эти акселераторы, чтобы они прошли короткую программу, хотя бы трехмесячную, они совершенно другими приезжают. Оставаться там совершенно не обязательно, но можно для того, чтобы бизнес делать, но это единственная возможность для наших компаний сейчас быть на плаву и получать финансирование. Работать со взрослыми сложно, а переделать взрослые мозги очень сложно. Трех-шестимесячные программы работают, работают хорошо, но всех вот, ну, то есть не перестроишь сразу, это тяжелый-тяжелый труб. И решили мы работать с детьми. В 2013 году я была на нашем очередной такой тусовке закрытой э, в Лондоне, и там э, выступала компания, классная такая очень, Кот Клаб называлась она. Что не делают, Это волонтерский проект абсолютно, который работает с детьми 9-11 лет. Э, 9-11 лет и учит их программировать или по простых методов начиная. Scratch, это программа, которая у нас в Украине официально является, но дальше этого никуда, к сожалению, не двигается, потому что э, тети и дяди, которые преподают э, на, на листочках, на доске, э, на информатику или IT, это ну, крайне сложно. Причем ничего не понимаю вообще в этом. Это вот наше, кстати, э, то, что мы сегодня имеем. В общем, решили мы это все поломать. Привезли этот проект в 2013 году в Украину. Это полностью волонтерский проект. Волонтеры, которые работают в IT-компаниях, в больших структурах, в банках. Ну, неважно, а, те, кто понимает в этом, в этом направлении, получают методические инструкции от нас, а, онлайновые, и на полтора часа а, в неделю приходят в школы или по месту жительства, или по месту работы. Их руководство отпускает абсолютно бесплатно. Они считают сдвоенную пару, 2 по 45, детям, которые не могут себе позволить, например, ходить в дорогие школы, платить там огромные деньги. вот не дешево стоит, на самом деле, это IT-образование у нас. Это все бесплатно абсолютно. Волонтеры очень крутые, тоже им нравится, потому что для них это как, ну, то есть как выдох или вдох. Это что-то другое, но они очень счастливы. Были у нас пару случаев, мы сейчас уже обучили 1800 детей, 97 клубов у нас функционируют сегодня, каждую неделю, сейчас уже все, у нас пошло уже каникулы, каждую неделю практически 3-5-7 клубов открываются по всей Украине, у нас 17 областей сегодня есть, но будет еще больше. Я стартует национальная программа такая большая, то есть нашего на молодое поколение, все компании, которые могут себе позволить, которые находятся возле метро, в удобном точке досягаемости для родителей с детьми, они могут у себя сделать этот клуб, мы даем полностью все инструкции, методички, Полтора часа в неделю это не так много, но а детей обученных может быть очень много, потому что одна группа это как минимум 15-20 детей, 9-11 лет, а с 12 лет мы привезли еще одну очень крутую программу, называется Apps for Good, это апы для добра, когда а, молодые ребята, уже следующий этап, а, чтобы они уже до 16 лет учились, они делают такие приложения специальные, например, там пандусы по всей Украине, где они растут для инвалидов, а, станции прерывания крови, но ну, много-много-много всего, там эти апы уже сделаны, и они просто повторяют это все, делают это адаптированно для Украины, и выбрасывают бесплатно в онлайн. Это следующая программа, но мы еще к ней не подошли, у нас детки маленькие пока, 9-11. Вот. И в общем, мне кажется, что работая с молодым поколением, то есть с 9-11 и с их родителями, потому что база захвата умова она намного больше, чем один ребенок, и там родители, бабушки, дедушки, и все перестраиваются. Фестиваль, конечно, это тоже, я считаю, такой большой у нас социальный проект, огромная нагрузка на всех нас, особенно сейчас там время такое непростое, все копейки считают, и мы тоже, видите, что происходит там с банковской системой и со всем, что вообще происходит вокруг, но, тем не менее, проект очень тяжелый, масштабный, он работает целый год, то есть, начиная там, заканчивая фестиваль, мы тут же его начинаем, год работает, команда не меняется уже практически с самого начала, стабильно. 120 тысяч человек на Одесском международном кинофестивале. Он один из крупнейших после Карловых вар в Центральной Восточной Европе. Нас знают во всем мире, потому что есть такая фишка в Одессе, это Потемкинская лестница, которая в прошлом году была присвоена звание Европейской киноакадемии сокровищей мировой кинокультуры. Мы, кстати, получили его раньше, чем Терри Фримо, это глава Канского кинофестиваля, который тоже у нас был в прошлом году, очень возмущался, радовался, тире радовался, что нам прицепили эту табличку раньше, чем ему за братьев Люмьер, за институт Мира, который он возглавляет. Очень много больших интересных людей приезжают. Мы решили сделать такую скажем так, копикат а, того, что происходит на других больших фестивалях, на как Каканске, Берлин, Санденс, Торонто. Там помимо культурного такого кольца большого, где собирается арт-тусовка, культурная а, тусовка, кино, киноиндустрия, а, музыка, ну вот все-все там, фото, все, что связано с артом, и культурой, и, но ну, параллельно огромное кольцо предпринимателей собирается, которое поддерживает фестиваль, потому что сложить мероприятие, ну, представьте, Аканский фестиваль стоит а, порядка 50 миллионов евро, да, то есть Берлинале чуть дешевле, но ну, где-то 45-47 миллионов евро. Нам удается это все сделать за миллион, а вот плюс миллион мы еще собираем а, бартером, то есть, ну, кто чем может, там, а, и продуктами, и Одесса хлеб помогает, ну, в общем, это целый, можем а, смешные истории писать, а, Живонецкого даже приглашать не надо, который каждый год у нас на фестиваль. Но там жутко, что происходит за сбором средств для того, чтобы покормить нашу киношколу детскую, которая со всей Украины съезжается, более 500 молодых людей, которые видят себя в этой отрасли, их тоже кормить, поить надо. И все это практически ну, бесплатно, потому что билеты у нас вообще неадекватно дешево в Украине стоят, так что ходите в кино. Вот, фестивали, на фестиваль мы привозим 100 картин. Это тоже титанический труд, и большинство из них вообще никогда не будет показаны э, в следующем году, поэтому уникальная возможность приехать туда и окунуться в культуру, это тоже важно. Но вообще для чего это все сделали, я сама такой кинофрик немножко, не люблю вообще про это говорить, так что сильно мне вопросов про кино не задавайте. Я смотрю огромное количество фильмов каждый год, э, 150-300 это, наверное, минимум, э, которое может быть значительно больше, смотрю по-разному. Нравится мне очень особенное такое кино, но обычно такое интеллектуально замороченное кино, там арт-хаус, дип-арт-хаус, поэтому не всем оно нравится, но в смысле в том, что там такая очень серьезная культурная составляющая есть, и очень не хочется, чтобы у нас было такое тупое попкорновое кино, а, которого много у нас, к сожалению. Поэтому мы решили поломать стереотипы, то есть а, сами отбираем фильмы, отбираем на самом деле очень яркие такие интеллектуальные картины, люди рыдают, плачут, в общем там такое все сопли, слезы, все у нас происходит на фестивале, и это нам, меня радует очень, это значит у людей значит происходит такое некоторое а, осмысление, осознание, потом все делятся, в общем фестиваль у нас очень классный, приезжайте, посмотрите, кто не был а, фильмы на самом деле супер-супер, гости приезжают интересно, мы тоже их отбираем по своему там, пониманию, если человек хороший, значит мы его берем, но разные же люди в этой индустрии тоже есть. Режиссеры нам особые нравятся, сценаристы нравятся тоже особое. У ну, тех, кто нам вот, комфортен как человек, потому что общаться с теми, кто неприятный, ну зачем, мы сами за это платим. Поэтому привозим на самом деле классных, таких достойных, стержневых а, персонажей. А, и вот для бизнеса мы сделали огромное такое а, новое явление наверное, в фестивальном движении. Как у других фестивалей подсмотрели, теперь предприятия, компании, бизнесы, вендорские компании приезжают к нам на фестиваль и делают такие интересные события. А, или для своих сотрудников. А, обучение там в два дня, три дня, больше кто на что гораст, или созывают там всех своих дилеров со всей Украины, или только для топ-менеджмента делают выезд, Такое, ну, все, самое главное, что все это запомнят на целый год, потому что это красиво, это ярко, интересно, и такой микс разных тусовок происходит, и культурное, и бизнесовое, в общем, это очень дает такой интересный эмоциональный всплеск, то есть люди начинают по-другому думать, потому что когда ты варишься в своей бизнесовой культуре только, это тоже не очень полезно. Вот, поэтому важно иногда и поменять, сделать такой расфокус и пообщаться с представителями других культур и направлений. Это все происходит у нас на фестивале. У нас и бизнес-клуб серьезный фокус, это аналог Корпс, который сейчас нету для деловых людей, с очень интересными острыми темами. Несколько таких интересных деловых мероприятий в рамках фестиваля проходят, ну и какие-то мероприятия, которые делают наши партнеры, спонсоры, модные журналы, и все это там микс интересных людей. Можно со всеми познакомиться, пообщаться, все очень открыты. Кино – это честная штука такая, потому что нравилось, но, честно, я даже не знаю, сейчас тяжело об этом говорить. У меня это занимает много времени, много времени занимает на самом деле и я чувствую что ну если бы не раньше вот когда начиналось это все рассказали как это будет ну, я бы наверное там подумала сто раз вот честно подумала и неизвестно был бы фестиваль вот Но уже так сложилось это как вечер у меня ну то есть хоп быстро нравится все кино нравится надо поднимать там активность привозить умное кино вот такой подслоган и мы стали в строй. И благодаря усилиям фестиваля в, в этом году вот выделено 300 миллионов гривен. Наши державы, они молодцы, конечно, это не, не ахти, там архи сколько, но как минимум 50 фильмов уже снимается. Начинали мы с нулевой точки в 2010 году, но вообще фильмов не было в Украине, индустрия просто ну, погибла, умерла, все, ее нету. А сейчас снимаются фильмы, продаются, собирают, кстати, многомиллионные сборы в Украине, в украинских кино кинотеатрах, а есть такие тоже прецеденты, завоевывают а, призы на ведущих кинофорумах. В общем, мы тоже считаем себя причастными, потому что постоянно ведем такую работу Дятлов э, с, нашим, э, с нашим Минкультом, э, с нашим Госкино. И работает, работает, вот и индустрия возрождает.